Ну что, привет всем. Опять я выехал на мотоблоке своем в лес кататься. Уже поставил грозы. Посмотрю, будет как с ними ехать. Мотоблок 1511. Дата производства 10-15 года. Мой старый мотоблок. Еще есть новый. килограмм. Ну что, буду заводить. Буду кататься, снимать.
Ну все, выехал с леса. Поеду домой. Буду дальше снимать. Ставьте лайки, комментарии пишите, подписывайтесь на канал. Все, всем пока.